Друзья, всем доброго времени суток. Вчера подъехал вот такой автомобиль. Проблема стук в двигателе. В общем, целый консилиум по телефону собрался. В общем, я сразу говорю, что у человека стучит поршень. Немеренное количество газов при открытии крышки. Отсюда просто я покажу. Сейчас делаю диагностику автомобиля. Чек не горел, все в порядке. Сейчас покажу, что здесь у нас. В общем, сейчас поток данных посмотрим. Ну, в общем, машина 15 года читается как 16. В общем, чуть ли не в каждом модуле набито всего. Разобрать проблематично. Машины хотели вытащить форсунку, посмотреть форсунку, замер компрессии. Пока даже не знаю, как здесь это сделать. Какой-то кошмар, чтобы разобрать. Надо пол машины разобрать. Вообще ренжи поднимаются с рамы, и тогда обслуживаются, что-то выполняется. Пока не знаю. Чек издалека. Чеку надо быстро. Как его поднимать сейчас с рамы. В общем, не входили в планы наши работы с данным автомобилем. В общем, сейчас буду заходить еще поток данных, посмотрю, что там по потоку данных в нем. И дальше сниму, как работает и что происходит. Так, друзья, вот такой звук мы имеем. И это еще не прогретый двигатель. Так, друзья, ситуация тут у нас такая. Подразобрали немножко двигатель, ну не двигатель, топливную систему. То есть спор у нас с мастерами. Привет питерским мастерам. Спор какой? Я сразу сказал, что что-то с поршневой, с двигателем. Потому что стук, дым из-под крышки и стук отсюда же. Но ребята с Питера стали говорить, что это шайба под форсункой, там выскочил, стучит, разобрали, сняли. Тут форсунки сейчас мы их. Вот так выглядят форсунки, шайбы на них. Все в отличном состоянии. Колодцы внутри двигателя сняли. Вот регулятор, было подозрение, что может быть он колотит. Ну, не знаю, по нему он показывает высокое давление, превышающее, на наш взгляд, опять. Колодцы у двигателя чистые в местах, где стояли форсуночки, то есть вытащились без проблем. Вот, например, 4-й цилиндр. Остальные заснять не смогу, но колодцы все чистые. Сейчас будем мерить компрессию, надо будет тоже заснять, не забыть, самое главное. Посмотрим по компрессии, что нам покажет. Так, друзья, у нас такая ситуация с ренжом. 4-й цилиндр 22 килограмма, 5-й 16-17 и 6-й 15 килограмм. Хотел заснять, но не получилось. Промучились тут. Какие приблуды только не придумывали, чтобы мерить. В общем, было не до съемок. Еле-еле все это получилось. Вызвали человека с эндоскопом, с маленьким, с узким, так сказать, с узкой камерой. Посмотрели. 4-й цилиндр в порядке. 5-й цилиндр. Большой зазор между поршнем и стенкой цилиндра, прям большой вообще в круг. Видно, что он как-то даже неровно стоит, то есть где-то поближе, где-то зазор больше. И такое ощущение, видео привожу, как будто удары клапана как будто били в поршень. То есть на клапанах блестящие насечки по краю поршня, вот центральное отверстие в поршне, под дизельная, как форкамера, так грубо говоря. И вот клапана как бы били по ней. Ни задиров, ничего нет, поршня в хорошем состоянии. В 6-м цилиндре вообще все отлично на вид.
В общем, пока так и не знаем, что долбит, что стучит. Так, второй регион. Так, поехали. Цилиндр четвертый. Зазор маленький. Полмиллиметра всего разница с камерой. Почему полмиллиметра? Там 6, да? 7. А, 7. Так, четвертый цилиндр, получается, поршень высоковато стоит. Высоковато. Хон. Сейчас просто глянем сразу по хонинговке. Все отлично. Задиров, натертости, полосок, ничего такого нету. Вот есть маленькие крапления какие-то. Не страшно. Да. То есть, смотрим вот здесь. Зазор поршня. Нет, это не зазор. Вот он, вот здесь. Вот он зазор. Да, вот он зазор хороший. Мы потом опустим, может. Угу. Точнее посмотрим, да? Да. Вот у нас зазорчик. В принципе, по нему. Ну, к этому поршню и проблем, в принципе-то, и нету. Почему здесь? Ну-ка в центре. В центре что тут? Что это? Царапины как будто. Как будто, да. Есть такое дело, блестящее даже. Да, блестящее. Что это может быть? Не знаю, сейчас мы посмотрим следующий цилиндр и вернемся к нему. Поршень подопустим чуть-чуть. Да. Вот. Сейчас клапана сразу глянем. Так, по клапанам. Но в этом цилиндре компрессии уже все 22 килограмма. В этом, да? Да. Он как бы сомнений не вызывает. Ну, здесь и по клапанам-то все четенько. Чуть-чутенько. Давай другой. Так, пятый цилиндр. Так, пятый цилиндр, сразу видим. Зазор. Капец, да. Просто капец. Вот сразу в сравнении с тем зазор по кругу. Да его видно, что он неровный даже. Вот если да, мы вот смотри, Вот, здесь да. и вон туда пошел увеличиваться. Да. Вправо увеличиваться, Да. растет. Да, здесь Растет. маленький, здесь большой. Сейчас еще фото дополнительно сделаем, чтобы так рассмотреть. Вот. Ну и по Хонду здесь тоже все чуть-чуть. Что тут по центру? Никаких царапин, ничего. Нету. Здесь нету, да. Это наверх, клапана. В принципе, четко. Сальники живые. Ну да, ни потеков, ничего нет. Сальник живой. Здесь у нас все хорошо. Вот это что такое? Да, вот я смотрю, что почему он отсвечивает. Вот именно здесь. Мы его камеры не цепляли, да и так не цепанешь его. Да нет. Галочка. Нет. Вот на клапане какая-то блестяшка. Ты видишь, как будто чему так галочкой подчистила, да. Что это могло быть? А так по клапанам вопросов по сути нет. Да нет, поршень нет никак. Хотя у меня была мысль, не перескочил ли ГРМ, не стучат ли просто клапана поршень. Но следов нет вроде бы. Вокруг, получается, вот еще раз, Саш, покрути, пожалуйста, получается вот как раз... По поршню покрутить? Да, нет, по клапанам. Как раз, смотри, получается, вот видишь, круг как будто поршень доставал, вот ровный такой вот круг, вот, получается, покрути чуть-чуть. Ну вот он, да. Видишь, Да. Вот, Не вот ударили поршня, да. Ты вот на Вот риска идет по кругу, вот да, она подтерла. Вот дальше. И вот она Вот тоже. у этого Вот тоже она. что-то, да. И там еще один блестящий поршень будет. достает. Еще один блестящий. Вот он. он, да. Ну это один, да. Поршень достает, по-моему. Да, как будто У да. меня Ну так была натереть мысль не может такая. ничем он блин. Нет, конечно. это, по-моему, поршень достает. Ну А давайте там еще поршень один. посмотрим. Длинное видео. Не, я имею в виду в этом цилиндре на поршне не видать следов? Нет, На этом нету. На этом странно что-то в центре блестящее все. Сейчас мы еще там отверткой драли. там клапана еще посмотрим. Так это вот так вот. Да не. Сейчас мы сейчас вот так вот отрегулируем его. Так, это у нас 6-й цилиндр. Может быть, камеру чуть подпачкали, пока засовывали. Но он уже у нас в МТ почти стоит. Камера поворачивается. Или высоко поршень. В МТ, да. Надо ловить момент. Надо к нам как-то повернуть. Угу. Смотри, зазора нет такого, по-моему. Да, так это у нас получается. Сам поршень какой-то странный.
Какой-то, он вообще не такой какой-то. Подожди, а у него получается камера сгорания другая там, да? Вообще, что-то на нем вообще капец Ну там, какой. может, видишь, у них там хрен знает, может, их там отключаемые какие-то, там уже выше. Да при чем тут это? Ну, инженерная мысль. Просто так же плохо. Не, вот к поршню проблем нету никаких вообще, да, от слова совсем. Что-то. И по ханинговке, и по кольцам, в принципе, А, по смотри, вот маслу. это задирчики. Это Вот, нет. не-не-не, Вот это? Вот. Не, это натертости какие-то. Ну, хорошая Так. натертость. Не, они поверх фона прям. Да, прям поверх фона. Так. Сейчас надо бустер что ли, пронести по клапанам. По окантовке все Что ровно. это за пятно тоже вот у них у всех? Что это такое? Так, сейчас мы поставим его на зарядку. Ну, прогара никакого нету. Вот Да здесь. нету, да. Нигде. Клапана чистые. Что вот это за белое пятно? Что это такое? Вот это вот? Да, вот это что? Как бы в камере сгорания может что-то быть белое, блин. И, по-моему, во всех цилиндрах присутствует. Что это такое? Это свеча накала. А, свеча Да. накала. Да, да. Вот она. Она прям это. Да, да. Ну, сколько она? 1500 градусов, 1200, сколько она там? Мгм. Она поэтому так вот цвет. Плохо понимаю. Так, в общем, это у нас, опять же, 5-й цилиндр. Мы его дополнительно смотрим. У нас получается вот огромный зазор почему-то между стенкой цилиндра и поршнем. Неизвестно, с чем связано. Здесь меньше зазор видно, здесь больше зазор. Хотя камера находится в середине, сразу понятно вот по зазору. Это первый момент. Так, по ханинговке все хорошо, здесь вопросов нету. Есть маленькая какая-то ржавчинка или что. Самое главное, вот, окантовка. Вот есть такие засветы. Вот такие, вот они. Вот эта окантовочка, Да, она в идет поршнях. по кругу, вот она. И переходим на клапана. И на клапанах, сейчас мы свет прибавим. И на клапанах мы видим как раз таки вот эта окантовка, вот она. И вот она блестит, Да, да, блеска, да, блеска. натертая, и вот она по кругу идет. Вот здесь тоже что-то было. А так как поршень, скорее всего, зазор у нас играет, поршень чуть-чуть Перекладывается. на пальце, да, и получается, да, Вот это и в этой идет. части вот он его стучит сюда. Не знаю, с чем связано, может, сгораемым даже. Вот такой момент. Land Rover Sport 3 литра дизель на 6 цилиндров, стук в двигателе. После того, как выкрутили масляный фильтр, заглянули вовнутрь, ничего критичного не увидели. После этого посмотрели крышку масляного фильтра, в который вставляется картридж. То есть после осмотра ничего критичного тоже обнаружено не было. Но когда заглянули в сами соты фильтра, картриджа вернее, можно увидеть блестящие где они, как бы их поймать так. На солнышке они хорошо блестят. Сейчас попробую увидеть. Надо раздвинуть картридж сам. Вот, кстати, один из моментов. Он блестит. Он блестит. И так практически в каждой соте. Такие блестки. Он блестит. То есть стук в двигателе нашли. Как минимум есть стружка в масляном фильтре.